오늘 함께 나눌 은혜의 말씀은 요한복음 8장 30절로 36절의 말씀입니다. У нас сегодня Евангелие от Иоанна, 8 глава, стихи с 30 по 36. 요한복음 8장 30절로 36절의 말씀. От Иоанна, 8 глава, с 30 по 36. 우리 천천히 함께 읽겠습니다. Мы прочитаем все вместе, не спеша. Когда он говорил это, многие уверовали в Него. Тогда сказал Иисус к уверовавшим в Него иудеям: «Если пребудете в Слове Моем, то вы истинно Мои ученики, и познаете истину, и истина сделает вас свободными». Ему отвечали: «Мы семя Авраамова, и не были рабами никому никогда. Как же ты говоришь: сделайтесь свободными?» Иисус отвечал им: «Истинно, истинно говорю вам, всякий, делающий грех, есть раб греха. Но раб не пребывает в доме вечно, Сын пребывает вечно. Итак, если Сын освободит вас, то истинно свободны будете». Аминь. 아멘. 오늘 이 말씀을 통해서 진리가 너희를 자유케 하리라 라는 제목으로 나누겠습니다. Я поделюсь благодатью на тему «Истина сделает вас свободными». 우리가 이 땅을 살아가면서 이렇게 중요한 것이 있다면 Если мы живем на земле, имеем какие-то важные вещи в этой жизни, 어떻게 보면 비전을 발견하는 것, 삶의 방향을 발견하는 것입니다. тогда возможно это найти свое видение для того, чтобы найти направление своей жизни. 우리가 마음 가운데 품은 꿈과 그 비전을 향하여 나아가는 삶일 것입니다. Это возможность жизнь, которая двигается к мечте, к видению, которое есть в нашем сердце. 우리는 누구나에게 어떤 바라보는 것이 있습니다. У каждого есть то, на что он 아주 смотрит. 작은 것도 있을 수 있고 Какие-то, возможно, 또 мелочи 이렇게 이루기 힘든 큰 것일 수 있을 것이고 или великие цели, которые нам тяжело достичь. 그러나 누구나 마음 가운데 어떤 소원이나 꿈을 꾸고 있다는 것입니다. Но у каждого в сердце есть какое-то желание, есть какая-то мечта. 그리고 그 비전을 향해서 열심히 노력하고 И ради этого видения человек усердно старается. 그것을 이루어 간다면 참으로 행복할 것입니다. Когда он достигает видения, тогда он по-настоящему становится счастливым. 우리 그리스도인들도 마찬가지입니다. И также мы с вами христиане. 우리가 하나님의 자녀가 되어서 Мы стали Божьими детьми. 날마다 그리스도의 능력으로 충만케 되고 Мы каждый день преисполняемся силой Христа. 말씀을 따라 이렇게 순종하면서 Мы идем в послушании за Словом 늘 Божьим. 성령님과 동행하면서 Идем в сопровождении Святого 우리가 Духа. 이렇게 기도하면서 늘 승리하는 삶을 살아간다면 Молимся и живем всегда побеждающей жизнью. 참으로 행복할 것입니다. Тогда мы по-настоящему такие счастливые люди. 우리는 이렇게 늘 승리하며 성공적인 인생을 꿈꾸지만 И мы всегда мечтаем о такой побеждающей, успешной жизни. 세상처럼 이렇게 마음 가운데 생각하는 것처럼 잘 되지가 않습니다. Но как мы с вами думали об этом, у нас не получается так просто и легко. 우리의 삶을 집중하지 못하게 하고 Часто бывает, что в жизни мы не можем сконцентрироваться. 늘 죄로 인하여 실패케 하는 사단의 그런 방해나 어두움의 세력들이 있다는 것입니다. Из-за греха терпим поражение, потому что есть препятствия сатаны или каких-то злых сил. 늘 이 어두움의 세력들과 이 사단이 우리의 믿음 생활을 방해하게 되죠. То есть сатана и злые силы мешают нашей жизни веры. 예수님을 쫓아 살고자 원하지만 Мы хотим идти за Иисусом, 우리의 삶을 늘 회방하고 방해하는 것입니다. но Он всегда хулит на нашу жизнь, Он всегда мешает нашей жизни. 그리고 마침내 우리 마음에 있었던 그 자유를 빼앗아간다는 것. В итоге отнимает свободу, которая есть в нашем сердце. 가장 무서운 것이 이것입니다. И это самое 이게 страшное. 죄가 들어오면 Когда входит в нас грех, 사람들로 하여금 그 죄를 따라가게 만듭니다. Он делает так, чтобы мы шли за этим грехом. 그리고 마침내는 죄의 종이 되어서 В итоге мы становимся рабами этого 그것을 греха. 거부할 수 없게 만든다는 И не можем же от него отказаться, отвергнуть 거예요. его. 우리가 하나님의 자녀가 되었다는 말은 Но то, что мы стали Божьими детьми, 우리가 죄의 종이 아니라 означает, что мы больше не рабы греха. 하나님의 아들을 통해서 자유를 누리게 됐다. Но мы через Сына Божьего теперь обрели свободу. 그 말은 죄를 따라가는 인생이 아니라 Это означает, что мы с вами больше не идем за грехом. 밝고 환하고 아름다운 그 하나님의 나라를 향해서 가는 거라는 것입니다. Но идем в Царство Божьим, которое по-настоящему светло, ясно и ярко. 이것이 어떻게 보면 자유의 삶이라고 우리는 이야기할 수 있습니다. И можно это назвать по-настоящему жизнью свободы. 그리고 우리가 그리스도 안에서 자유케 되면 Если во Христе мы станем свободными, 우리가 늘 하나님을 향하여 이렇게 우리 믿음의 삶을 가도록 도와줍니다. когда Бог помогает нам всегда двигаться за Ним в жизни веры. 그렇게 한 걸음 한 걸음 믿음의 삶을 가다 보면 И вот так мы с вами идем в жизни веры шаг за шагом. 우리들 삶을 통하여 하나님께서 원하시는 인생을 이렇게 이루게 되어 있습니다. Тогда достигаем той жизни, которая по-настоящему Богу и была угодна. 그러나 우리가 하나님의 뜻과 은혜 가운데 이렇게 승리하기를 원하지만 И мы желаем побеждать в воле Божьей, в благодати Божьей быть побеждающими. 항상 죄와 이 사망의 일들이 우리의 인생 가운데 실패를 가져다 준다는 Но 거죠. всегда дела греха и смерти приносят в нашу жизнь какое-то поражение. 오늘 주님은 우리에게 그것을 이렇게
말씀해주고 있습니다. Именно об этом Господь говорит нам сегодня. 너희들에겐 진리가 있다. Он говорит, у вас есть 그 истина. 진리는 곧 하나님의 아들이신 그리스도시고 А истина — это Сын Божий Иисус Христос. 그분이 우리에게 생명을 주시고 И Он дает вам 그분이 жизнь. 우리에게 능력을 주시고 Он дает силу. 그분이 우리에게 치료와 회복을 주시는 분이라시다. Он дает нам исцеление и восстановление. 그분이 우리에게 함께 하시기 때문에 И Он пребывает вместе с нами. 너희들은 이 세상의 모든 것들로 자유케 되었어. И поэтому вы теперь свободны от всего, что есть в этом мире. 죄와 사망의 법을 따라가는 것이 아니라 Больше вы не поступаете по закону греха и смерти, 하나님의 능력을 따라서 но следуя за силой Божьей, 우리에게 승리하는 인생을 살게 하신다는 것입니다. вы будете жить отныне побеждающей жизнью. 많은 사람들이 예수를 믿으면서 Многие говорят, что верят в Иисуса, 늘 그 실패하는 것 때문에 좌절하고 절망합니다. но отчаиваются, потому что есть какое-то поражение из-за греха. 영적으로 이렇게 조금씩 성장하는 것 같지만 Такое ощущение, как будто мы духовно начали немножко возрастать. 또 거기서 실패한 삶이 나타나. Но опять же там терпим поражение. 그러나 우리가 항상 기억할 것은 Но что мы должны с вами помнить всегда? 우리 안에 예수님이 늘 함께 하신다는 것. То, что в нас всегда с нами пребывает Иисус. 우리가 세상과 문제를 바라보지 말고 Поэтому не нужно смотреть на мир или на проблему. 우리를 자유케 하시고 우리를 회복하시는 그리스도를 바라본다면 Будем взирать на Христа, который сегодня дает нам свободу. 우리 인생 가운데는 놀라운 축복의 길이 열리게 된다는 것. Тогда в жизни открываются пути удивительного благословения. 오늘 이 말씀을 통해서 우리가 새로운 희망과 소망을 발견하기를 원합니다. Поэтому я желаю, чтобы сегодня через Слово Божье для себя каждый нашел новую надежду. 첫 번째로 Во-первых, 오늘 30절 말씀에 보면 это стих 30. 많은 사람이 믿었다라고 이야기합니다. Здесь сказано, многие уверовали в Него. 예수님이 이 땅 가운데 오셔서 Когда Иисус пришел на эту землю, 하나님의 나라를 이렇게 전파하셨죠. Он стал возвещать Царство Божье. 많은 사람들은 그리스도를 통하여 말씀을 들었습니다. И многие через Христа слышали Слово. 저분이 참 진리이시구나. И они сказали, да, Он настоящая истина. 저분이 참 능력이시구나. Он настоящая сила. 저분이 하나님의 아들이시구나. Он Сын Божий. 저와 여러분들도 그것을 다 들었죠. Мы с вами тоже все это слышали. 말씀을 들으니까 Мы слышали Слово. 믿음이 생깁니다. Поэтому у нас появилась вера. 그리고 믿었다라고 이야기합니다. И здесь сказано, что в Него уверовали. 많은 사람이 그리스도를 믿었고 Многие уверовали во Христа 그분을 따라갔습니다. и стали ходить за Ним. 그런 한 가지 문제가 있습니다. Но есть одна проблема. 믿는다는 삶은 Жизнь, которая верит. 과연 무엇일까? Что это вообще за 내가 жизнь? 그리스도를 믿는다는 것은 과연 어떤 것을 의미하는 것일까? Что вообще означает то, что я верю во Христа? 그거의 가르침을 주시기 위해서 Чтобы дать наставление в 오늘 этом, 유대인과의 그런 대화를 통해서 сегодня через беседу с этими иудеями 그리스도를 믿는다는 것이 무엇인지 Господь поясняет, что вообще означает веровать во Христа. 자유를 누리는 삶이 어떤 의미를 우리에게 주는지 Что вообще означает для нас свободу и наслаждаться. 오늘 우리에게 가르침을 준다는 것입니다. Он дает нам сегодня такое наставление. 31절에 이렇게 이야기합니다. Стих 31. 특별히 자기를 믿는 유대인들에게 말씀하셔서 Сказал Иисус к верующим в Него иудеям, 너희가 내 말에 거하면 если пребудете в Слове Моем, 너는 참 제자가 된다. то вы истинно Мои ученики. 믿는다라고 하는 의미를 То есть верить. 제자가 된다는 것과 이렇게 동일시하고 있습니다. Он связал это со словом ученик, то есть поставил между ними знак равенства. 너희가 나를 따라가기 원하느냐? Если вы желаете за мной ходить, 그럼 제자가 무엇입니까? вообще кто такой ученик? 가르치는 자의 뜻을 따라 살아가는 것입니다. И человек, который поступает по воле того, кто его учит. 그래서 이 유대인들이 예수님을 따라가는 삶을 살기 원했습니다. Иудеи хотели ходить за Иисусом. 예수님이 이렇게 말씀하십니다. Иисус говорит, обращаясь к ним, 너희가 내 말에 거하게 되면 참으로 제자가 된다. если пребудете в Слове Моем, то вы истинно Мои ученики. 곧 믿음이라고 하는 것은 То есть вера 말씀 안에 거하는 것인데 это пребывание в Слове Божьем. 그것을 쉽게 표현하면 Если говорить об этом проще, 말씀과 하나가 되는 것입니다. это иметь единство со Словом. 말씀은 곧 그리스도죠. Слово это Христос. 저와 여러분들이 그리스도를 믿는다는 것은 И то, что мы верим во Христа, 그리스도와 하나가 된다. 하나. означает, что со Христом мы стали едиными. 생각도 하나가 되고 Наши мысли едины. 또 우리의 마음도 하나가 되는. Наше сердце тоже должно быть единым. 그래서 우리가 늘 이렇게 습관적으로 이렇게 훈련하는 것입니다. Нужно поэтому воспитывать себе вот такую привычку. 예수님이라면 이러한 상황이 어떻게 생각하실까? Что бы сделал Иисус в данной ситуации, чтобы Он подумал? 우리는 대부분 감정이 앞서죠.
Чаще всего нас опережают чувства 내가 наши. 기분이 У 나쁘고 меня плохое настроение. 화가 나고 Я разозлен. 우리 이 땅을 살아가면서 많은 그러한 일들을 겪게 됩니다. И мы часто переживаем такие события, живя на этой земле. 죄에 대한 환경을 접하기도 하고 Соприкасаемся с какой-то греховной 많은 атмосферой. 사람과의 관계 속에서 상처를 받기도 하고 Имеем раны в отношении с какими-то людьми. 사람들에게 실망을 주기도 하고 Или бывает, что мы сеем в люди какое-то 또 разочарование. 반대로 실망을 하기도 하고 Или сами в них разочаровываемся. 그러나 이 모든 것에 내가 중심이라면 Если центром всего этого являюсь я сам, 거기서 항상 힘들고 어려운 일을 겪고 тогда там мы 살아가니까 всегда переживаем трудности и проблемы. 내가 한 번쯤 생각해 보는 것입니다. Но нужно хотя бы раз подумать. 내가 예수님을 믿고 따라가는 사람이라면 Если я человек, который в Иисуса верит и за Ним следует, 나는 모든 상황에 있어서 значит, в любой ситуации 예수님처럼 생각해 봐야 돼요. мне нужно подумать, как Иисус. 그게 처음에는 좀 낯설고 이상할 수도 있어요. Вначале это, возможно, будет странно и как-то чуждо для нас. 근데 우리는 이것을 계속 훈련해야 돼요. Но нужно в этом себе постоянно воспитывать. 자연스럽게 그리스도와 하나 되기 때까지. И тогда будет естественно единство со Христом. 그것을 유대인들에게 이렇게 가르쳐 주기를 원했습니다. Иисус хотел этому научить именно иудеев. 내 말에 거하라. «Прибудьте в слове моем», говорит он. 32절 보면 진리를 알지니 진리가 너희를 자유롭게 한다. 32. «Познайте истину, и истина сделает вас свободными». 믿는다는 것은 제자가 되는 것이고 Верить означает стать учеником. 제자는 그리스도와 하나가 된다는 뜻이고 Ученик означает иметь единство со Христом. 그 그리스도는 곧 진리시고 А Христос — это и есть истина. 진리가 너희를 자유롭게 한다는 И 거예요. вот эта истина вас сделает свободными. 그런데 33절로 34절에 보면 33, 34. 33절에 유대인들이 이렇게 이야기합니다. Это уже слова иудеев Иисусу. 예수님, 우리가 자유케 된다고요? Иисус, ты говоришь, что мы будем свободными? 우리는 한 번도 종이 된 적이 없습니다. Мы никогда, ни разу никому не были рабами. 이들은 아브라함의 자손이라고 하는 그런 자부심이 있었어요. Они были уверены в том, что они семя Авраама, что они потомки Авраама. 그러니까 우리가 하나님의 약속된 사람들이고 Мы люди, которые получили Божье обетование. 하나님께서 우리에게 율법이라고 하나님의 뜻을 우리에게 알려주셨고 Бог дал нам волю Божию, которая называется закон. 우리는 이 율법을 통해서 하나님의 큰 사랑을 누리고 Через закон мы наслаждаемся великой Божьей любовью. 하나님의 뜻 안에 있다라는 그런 어떤 자부심이 있었어요. И мы уверены, что мы пребываем в воле Божьей. 그래서 예수님의 이 말씀을 이렇게 이해했습니다. И поэтому они так понимают слова Иисуса. 너희가 내 말에 거해라. «Прибудьте в слове моем». 우리는 이미 하나님의 말씀 안에 거하고 있는데요. Они говорят, мы же уже пребываем в слове Божьем. 우리는 한 번도 종이 된 적이 없습니다. Мы никогда не были рабами. 우리는 자유한 사람들입니다. Мы вообще свободные люди. 그러나 예수님이 한 가지 이렇게 가르침을 주십니다. Тогда Иисус дает еще одно учение. 그것이 바로 34절의 말씀. 34 стих. 예수님께서 대답하시되 Иисус отвечал им: 진실로 진실로 너희에게 이르노니 «Истинно, истинно говорю вам, 죄를 범하는 자마다 всякий делающий грех 죄의 종이다. есть раб греха». 이 말은 어떤 의미냐면 Что это означает? 율법이 죄의 문제를 해결할 수 없다는 것입니다. Закон не может решить проблему вашего греха. 이 말은 어떤 의미냐면 Что это собой подразумевает? 율법이라고 하는 그 하나님의 율법이라고 하는 지식을 알고 내가 그걸 알고 있다고 해서 Из-за того, что имеете знания, которые касаются закона Божьего, 내가 하나님을 알고 있고 вот вы знаете 그 Бога, 율법이라고 하는 것을 내가 알고 있다고 해요. 쉽게 말해서 10계명. я знаю Его закон, то есть знаю 10 заповедей. 그것을 알고 있다고 해서 그것이 너희들에게 자유를 갖다 주는 것이 아니다. Эти ваши знания не дают вам никакой свободы. 사람들은 율법을 알아도 Люди говорят, что они знают закон, 죄를 진다는 거예요. но при этом они же все равно грешат. 죄를 이길 능력이 없다는 거예요. То есть они грех не способны 그래서 побеждать. 사람들은 늘 마음 가운데 죄의식이 있고 Поэтому всегда есть такое греховное осознание в сердце. 실패에 대한 두려움이 있고 Есть страх перед 항상 поражением. 마음 가운데 늘 찜찜한 어떤 기분 나쁜 그런 것이 있다는 И всегда внутри какое-то такое мерзкое, нехорошее чувство. 거예요. 나는 이거 안 되나 보다. Наверное, у меня ничего не получится. 그럼 우리 어떻게 자유케 될까? Как вообще мы можем стать свободными? 그럼 베드로후서 2장 19절에도 이러한 말씀이 있어요. 2 Петра, 2 глава, стих 19 говорит нам. 베드로후서 2장 19절 말씀. 2 Петра 2:19. 같이 읽겠습니다. Мы прочитаем. «Обещают им свободу, будучи сами рабы тления, ибо кто кем побежден, тот тому и раб». 이게 어떤 Аминь. 의미입니까? Что это означает? 우리가 무엇인가에게 지게 되면 Если мы кем-то поражены, 거기에 종이 될 수밖에 мы 없다. будем его рабами. 사람들은 다 이 죄와 세상과 마귀에게 대하여 실패하는 삶을 살아갑니다. И все имеют такое поражение перед миром, грехом и дьяволом. 죄의 종,
рабы греха, 마귀의 종, рабы дьявола, 이 세상의 종으로 살아가는 것은. рабы этого мира, мы сами все так 그러나 живем. 예수님이 우리 가운데 오셨다는 것은 Но то, что к нам пришел Иисус, 예수님이 우리 안에 승리자로 오셨다는 승리. означает, что Он пришел внутрь нас как победитель. 우리가 자유케 된다는 의미는요. И то, что мы становимся 우리 свободными, 안에 그리스도의 승리가 나타났다는 것. означает, что в нас проявляется победа Христа. 그럼 우리는 누구의 종입니까? И потому чьи мы с вами рабы? 우리는 그리스도의 종이라는 Мы 것. рабы Христа. 아멘. 아멘. 이것이 우리의 믿음이 돼야 돼요. Это должно быть нашей верой. 나는 그리스도의 종이야. Я раб Христа. 내 안에 계신 그리스도를 나는 따라가는 사람이야. За Христом, который во мне, я следую. 그럼 우리 안에 많은 실패와 연약한 문제들이 나타날 때마다 И во мне, когда появляются эти поражения, эти немощи в большом количестве, 이것을 기억하는 거예요. я должен вспомнить следующее. 예수님이 나에게 승자로 오셨고 Иисус пришел ко мне как 나는 победитель. 예수님과 하나가 되었고 Я един с этим Иисусом. 나는 예수님의 승리를 누리는 사람이야. И поэтому я живу этой победой просто 난 наслаждаясь. 더 이상 죄의 종이 아니야. И больше я не раб греха. 이것이 바로 우리가 자유케 됐다는 의미라는 거죠. Это означает, что я стал свободным. 여러분은 진정한 자유를 누리고 있습니까? Живете ли вы, наслаждаясь истинной 이 свободой? 말은 다시 한번 이야기하면 Иными словами, 그리스도와 함께 승리의 삶을 누리고 있는가라는 것입니다. имеете ли вы наслаждение побеждающей жизни вместе со Христом? 이것은 선택의 문제인 것입니다. Это все вопрос нашего выбора. 내가 항상 인생을 살아가면서 Всегда в своей человеческой жизни, 순간순간 내가 무엇을 선택할 것인가? каждое мгновение, что я для себя выберу? 그냥 죄를 선택할 것인가? Избираю грех, 나의 감정을 선택할 것인가? избираю свои чувства, 나의 어떤 실패하는 것들을 선택하는 것인가? выбираю свои неудачи. 그러나 우리가 늘 그리스도 안에 있다면 Но если мы во Христе всегда находимся, 늘 주님을 찾는 것입니다. тогда мы всегда Господа ищем. 주 예수를 찾으면서 Мы ищем Господа Иисуса. 늘 그리스도를 따라 살기를 훈련하는 것입니다. И 훈련하는 воспитываем себя, чтобы всегда ходить за Иисусом Христом. 두 번째는 Во-вторых, 31절에 이렇게 얘기했죠. стих 31 говорил нам: 참 제자가 되는 것에 대해서. «Вы истинно мои ученики». 제가 여기서 쭉 설명을 드렸어요. И далее мы это пояснили с вами. 저와 여러분들이 그리스도 안에서 자유를 누리고 승리하려면 Чтобы нам во Христе победа наслаждаться, быть свободными, 우리가 그리스도와 하나 되는 훈련을 계속 해야 됩니다. нужно воспитывать себя постоянно в том, чтобы стать со Христом едиными. 오늘 31절에 보면 내 말에 거하라고 하는 의미를요. 31. «Если пребудете в Слове Моем». 예수님은 우리에게 잘 설명해 주셨습니다. Иисус дал об этом вообще хорошее пояснение, 여러분들이 죄의 종이 아니라 что мы с вами уже не рабы греха, 그리스도의 종으로서 но мы рабы Христа. 그리스도가 주시는 자유를 누리고 살려면 Для того, чтобы победы, которые Христос дает нам наслаждаться, 그리스도와 하나 되는 것입니다. нам нужно иметь со Христом 그리고 그 единство. 말씀 안에 거하는 И 것인데 нужно пребывать там в Его 그 Слове. 의미는 요한복음 15장 7절로 8절에 잘 나타나 있어요. Об этом хорошо описано в Иоанна 15 главе, стихи 7 и 8. 요한복음 15장 Вот Иоанна 15 глава, 7절로 8절의 말씀 стихи 7 и 8. 같이 И 읽겠습니다. мы прочитаем. 너희가 «Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. Тем прославится Отец мой, если вы принесете много плода, и будете моими учениками». Аминь. 여러분 우리가 너희가 내 안에 거하고 «Прибудьте во мне, 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거한다. и слова мои в вас пребудут». 이것은 상호작용. Вот такое взаимное пребывание. 함께 하나가 되는 것입니다. Это совместное единство. 뭐 쉽게 표현하면 Проще 우리가 говоря, 음식을 먹었어요. 음식. если мы с вами съели какую-то пищу, 헐랩을 먹든지 хлеб, например, 이렇게 차이를 마시면 или запили чай, 음식이 우리 안에 이렇게 들어오게 됩니다. пища проникла внутрь к нам. 음식이 어떻게 돼요? Тогда что происходит с этой пищей? 사라지죠. 사라지죠. Она же исчезает там внутри. 그렇죠. 쏙 들어가서 Вошла внутри нас, 내 몸속에 딱 들어가서 наше тело, 보이지 않습니다. и мы ее уже не видим. 보이지 않지만 Ее не видно, 내 몸과 이미 하나가 돼서 но теперь стала она едина с моим организмом. 새롭게 존재하는 거예요. И там уже есть новое существо, наверное. 우리에게 에너지, 힘을 주고 У меня появляется энергия или 우리에게 сила. 필요한 그런 영양분을 공급해 줍니다. И пища снабжает меня необходимыми питательными веществами. 내 말이 내 안에 거한다는 것은요. И то, что слова мои в вас прибудут, 그리스도의 말씀을 이렇게 받아들이는 거예요. означает принимать в себя слова Христа, 내 영 안에, в свой дух, 나의 생각 안에. в свои мысли. 그러면 그 그리스도가 가지고 있는 놀라운 승리와
치유와 회복의 역사가 тогда та сила победы, исцеления, восстановления, которая есть во Христе, 우리와 하나가 되는 거예요. становится с нами единой. 이게 포도나무와 가지의 비유인 것입니다. Как притча вот здесь сказано о лозе, о ветвях. 그렇게 되면 Если это произойдет, 이 뒤에 놀라운 말씀이 기록돼 있어요. тогда далее записаны для нас удивительные слова. 뭐라고 되어 있어요? Что он говорит нам? 무엇이든지 원하는 대로 구하라. То, чего не пожелаете, просите, 그리하면 и тогда 이룰 것이다. будет вам. 목사님 저는요 그동안 많이 기도했는데 Пастор, я это время вообще много молился, все это время. 내가 구한 것을 하나도 받은 것이 없습니다. Но я не получил ни одного из того, что я просил. 여러분은 다 받으셨습니까? Вы все получили? 아니요, 못 받은 사람들이 더 많죠. Много людей, которые не получили. 네, 왜 못 받았을까? А почему не получили? 사람들은 늘 그렇게 생각을 해요. Люди всегда думают так. 난 죄가 많아서 Наверное, у меня много грехов. 난 기도해도 하나님 들어주시다. Поэтому я молюсь, и Бог меня не слышит. 늘 이건 사단이 가져다 주는 사단이 가져다. Это всегда мысли от сатаны. 여러분의 자녀들이 아들과 딸들이 Если ваши дети, там, сыновья и дочери 뭐 좀 잘못했다고 해서 в чем-то немного провинились, 뭐 밥도 안 주고 아무것도 안 줍니까? вы их потом не кормите, вообще не занимаетесь ими, так? 아니요, 기본적인 것은 다 줘요. Все, что необходимо для жизни, все равно же вы им даете. 절대 하나님은 우리를 버리지 않습니다. То же самое Бог нас никогда не отвергает. 근데 원하는 대로 받으려면 어떻게 해야 돼요? Чтобы получить то, что мы хотим, что нужно? 이 아빠 엄마의 마음과 Сердце отца и матери 아들과 딸의 마음이 하나가 돼야 돼. и сердце ребенка должно быть единым. 그래야 Тогда 그 아이가 원하는 것을 줄 수 있어. то, что ребенок пожелает, он может получить. 왜 못 받아요? А почему он не может получить? 하나가 되지 않으니까. Потому что там нет единства. 아빠 이거 사주세요. Отец, купи мне вот это. 그 필요 없어. Тебе это не надо. 더 커서 커서. Когда вырастешь, тогда мы тебе купим. 이 다음에 커서 네가 사. Когда вырастешь сам, лучше купи на свои деньги. 지금 너한테 굳이 필요 없을 것 같아. По-моему, сейчас тебе это вообще не нужно. 나 이거 스마트폰 더 좋은 거 사야 돼요. Купи мне хороший смартфон. 왜? Ну зачем тебе? 게임해야 돼요. Мне нужно в игры играть. 그럼 뭐라? 야, 안 사준다. Хорош, не куплю все. 그냥 그 정도면 충분해. Тебе этого достаточно. 뭐 전화만 되고 SMS만 되면 됐지 뭐. Главное, звонит, он пишет смс и все. 뭐 전화기만 되면 됐지 뭐. Это же все равно телефон. 아빠와 아들의 생각이 하나가 되지 않습니다. То есть нет единства в мыслях отца и сына. 근데 아들이 뭔가 이렇게 잘 계획해가지고 Сын что-то спланировал, 내가 왜 이 스마트폰 필요한지, и он думает, почему мне нужен этот смартфон? 내가 이거 있으면 공부를 더 열심히 잘할 거고, Если он у меня будет, значит, я буду более усердно учиться. 쫙 플랜을 짜와서 Он так спланировал, такой грандиозный план у него. 이게 부모의 마음을 설득했어. И потом убеждает родителей. 그 아빠의 마음이 딱 생각이 바뀌면 И тогда мысли отца меняются. 아들이 원하는 것을 줄 수 있고, И он дает то, что хочет его сын. 뭐 그런 일이 쉽지는 않습니다. Но это не так просто. 근데 오늘 말씀해 보면 Но сегодня в слове сказано, 이렇게 말씀합니다. 내 말이 너희 안에 너가 내 말에 거한다면 если прибудете во мне, и слова мои в вас 이게 прибудут. 하나가 된다는 의미 하나. То есть, когда будет 그러니까 единство, 우리가 하나님의 응답을 받으려면 чтобы нам получить Божий ответ, 어떻게 해야 돼요? что нужно делать нам? 하나님의 원하시는 것과 Желание Бога 우리가 원하는 것이 и наше желание 하나가 돼요. должны быть едиными. 근데 대부분 사람들은 하나님의 응답이 없으십니까? Но чаще всего у человека нет Божьего ответа. 하나님의 생각과 И тогда что? Мысли 우리가 Бога 생각하는 건 달라서 그래요. и мысли человека разные. 진짜 우리가 하나님의 응답을 체험하려면 Чтобы по-настоящему переживать себе Божий ответ. 무엇이든지 원하는 대로 구하라. Здесь сказано, чего не пожелаете, просите, 그것을 이루기 원한다면 и будет вам, если мы этого хотим. 우리가 그리스도와 하나가 돼요. Тогда необходимо нам со Христом стать едиными. 놀라운 것은 무엇이냐면 Что есть в этом удивительного? 그리스도가 하나가 되면 Когда мы станем со Христом едиными, 그때부터 하나님의 뜻이 깨달아지기 시작합니다. когда мы начинаем с того момента познавать, понимать волю Божию, 내가 그동안 기도했던 게 и мы понимаем, оказывается, все, о чем я молился это время, вот все это время, 이게 다 육신의 정욕을 위한 это все 거죠. было ради похоти моей плоти, оказывается. 이거 다 내 욕심이었구나. Это все была моя жадность. 그러면서 내 마음 가운데 생각이 바뀌기 시작. И потом меняются уже наши мысли, 우리의 기도가 바뀌어요. меняется наша молитва. 그리스도께서 원하시는 것. И мы говорим, чего же Христос хочет? 그리고 하나님의 나라의 영광이 무엇인지 Что вообще есть слава Царства Божьего? 그것을 보게 돼요.
Мы начинаем это с вами видеть. 그리고 그것을 위해서 기도하게 돼요. И начинаем об этом молиться. 그러한 기도는 하나님이 잘 들어주셔요. И вот такие молитвы Бог прекрасно слышит. 예를 들어서 이런 기도죠. Например, вот такая молитва. 하나님 저에게 놀라운 복을 주십시오. Бог, дай мне удивительное благословение, 제가 이 땅에 하나님의 교회를 하나 세우겠습니다. чтобы на земле я поставил одну церковь Божию. 아멘이 아무도 없으세요. Никто не сказал амин. 하나님 부자 되게 해주세요. 이러면 하나님 그런 기도 안 들어주세요. Когда мы говорим, Бог, помоги стать богатым, Бог такие молитвы не слышит. 근데 이렇게 기도해야 돼요. Нужно молиться 하나님, вот так. Бог, 저에게 복을 주십시오. благослови меня, 물질도 주십시오. дай материальное 건강도 благословение, 주십시오. дай здоровье, 다 주십시오. дай все, 제가 하나님의 교회를 세우겠습니다. чтобы я поставил церковь 제가 이 Божию, 땅에 하나님의 하나 교회를 멋있게 하나 건축하겠습니다. чтобы я построил красивую Божью церковь. 그런 꿈을 꾸면 Если мы так мечтаем, 하나님 그런 기도는 잘 들어주시죠. такие молитвы Бог очень хорошо слышит. 그리고 내 안에 그리스도 하나가 돼야 돼요. И также нужно иметь внутри себя единство со Христом. 대부분 우리는 그리스도 없이 Чаще всего мы с вами без Христа. 그냥 기도하죠. 그냥. Сами по себе молимся. 내 생각 내가 원하는 대로. Вот как я хочу, по своим мыслям я начинаю молиться. 어린 신앙은 그럴 수 있습니다. 어린 신앙. Вот такая младенческая вера может так молиться. 근데 막 교회 5년, 10년 막 이렇게 다녔는데도 А если мы с вами ходим в церковь 5, 10 и даже больше лет, 여전히 영적으로 성장 없이 но по-прежнему не имеем духовного роста, 그냥 세상 것만 구한다면 ищем постоянно только мирского, об этом просим, 그게 아무런 변화와 능력이 나타나지 когда там никакая сила, никакое изменение не проявится. 우리가 하나님의 응답을 받고자 원한다면 Если мы желаем получить Божий ответ, 그리스도와 하나가 된 нам нужно иметь со Христом единство. 오늘 요한복음 15장 7절의 말씀처럼 Как сегодня говорится в Иоанна 15 главе 7 стихе, 너희가 내 안에 거하고 «Прибудьте во мне». 그리스도 안에 거하는 것. Нам нужно пребывать во Христе. 그리고 내 말이 그리스도의 말씀이 내 안에 거하면 И также, чтобы Слово Христа пусть пребывает внутри меня. 하나가 되면 Если будет такое единство, 원하는 대로 구하라. вот тогда, чего не пожелаете, 그리고 просите. 8절 8 стих. 너희가 열매를 많이 맺으면 Принесите много плода. 열매를 맺는 삶이라는 것이죠. Жизнь, которая приносит плоды. 우리의 신앙은 열매를 맺는 삶인 것입니다. Наша вера в том, чтобы жить, принося плоды Господу. 어떤 열매? А какие плоды? 특별히 전도의 열매를 맺으시길 축복합니다. Благословляю, что принесли мы особо плоды благовестия. 새로운 생명에게 복음을 전하고 Что могли благовествовать новым людям. 그에게 그리스도의 복음을 전해줘서 Передавали им Евангелие Христа. 그로 인하여 하나님의 자녀가 되는 복을 누릴 수 있도록. Чтобы они имели благословение стать детьми Божьими. 그러면 우리의 인생에 하나님의 놀라운 복이 나타나게 될 것입니다. Тогда в нашей жизни проявится удивительное Божье 너희가 благословение. 열매를 많이 맺으면 Если вы принесете много плода, 아버지께서 영광을 받으시고 тем прославится Отец мой. 여기 분명히 말씀하고 있어요. Здесь говорится дальше четко. 너희가 내 제자가 될 것이다. А вы будете моими учениками. 믿음은 하나가 되는 것이고 Вера – это единство. 하나가 되면 Когда 열매를 есть 맺게 되는 единство, значит, есть и плоды. 그 열매를 맺으면 곧 제자가 된다는 거예요. Когда приносим плоды, значит, мы стали его учениками. 우리의 신앙을 돌아보기를 축복합니다. Поэтому я желаю, что могли рассмотреть свою веру. 여러분 오늘 우리는 성찬식을 대하게 됩니다. Сегодня мы принимаем причастие. 이게 어떠한 것이에요? А что это за причастие? 그리스도와 우리가 하나가 됐다는 거예요. Означает одно, что мы стали едиными со Христом. 그것을 언약하죠. 언약, 약속. Это называется завет или обетование. 한 달에 한 번씩 더 기억하라는 거죠. Чтобы раз в месяц хотя бы об этом вспомнили. 너 지금 내 살과 피를 먹고 마시지? Сейчас ты принимаешь мое тело и мою кровь. 이것은 상징이야, 상징. Это символ. 난 이미 너 안에 있어. Я уже внутри тебя. 너 그것은 기억해. Ты должен это вспомнить. 그것을 위해서 우리가 먹고 마시는. И ради этого мы с вами принимаем причастие. 그리고 우리는 매일매일 삶 가운데 Но необходимо каждый день своей жизни 그리스도를 먹고 마시면서 нам Христа есть и пить, 그리스도 하나가 되고 чтобы стать с Ним 그 едиными, 그리스도를 누리고 чтобы Христом 그 наслаждаться 그리스도가 주시는 승리의 삶을 살아가야 될 것입니다. и жить побеждающей жизнью, которую Господь дает нам. 아멘. Аминь. 오늘 이 말씀을 통해서 자유의 역사가 나타나고 Я желаю, чтобы через Слово сегодня совершилось действие свободы, 그리스도가 하나가 되어서 единство со Христом, 승리의 삶을 살기를 축복합니다. чтобы мы с вами жили благословенной, побеждающей 우리는 жизнью. 더 이상 죄의 종이 아니고 И мы с вами более не рабы греха, 세상의 종이 아니고 не рабы мира, 마귀의 종이 아니고 не рабы дьявола. 우리는 그리스도의 종입니다. Мы рабы Христа. 그리스도와 하나 된 사람들입니다. Мы люди, которые стали со Христом едиными. 그것이 저와 여러분들을 자유케 할 것입니다. И это дает нам свободу. 이것은 우리를 승리케 하신다는 의미는 Это дает нам победу. 아멘. Аминь. 우리 기도하겠습니다. Будем молиться.
우리 말씀을 생각하면서 기도하시고 Будем молиться, вспоминая Слово. 오늘 이렇게 성찬식을 돼요. 성찬. И сегодня мы принимаем причастие. 주님, 내 안에 함께 하심을 내가 감사합니다. Благодарю, Господь, за то, что Ты внутри в меня вместе со мною. 내 영 안에 거하고 계시고 Ты пребываешь в моем духе. 나의 생각이 늘 그리스도 하나 되게 하시고 Пусть мои мысли, Господь, всегда будут с тобой 내 едиными. 마음의 감정도 그리스도 하나 되게 하시고 И также мои чувства, Господь, пусть будут едины с Господом. 내 삶에 그리스도 하나가 되어서 Помоги, Господь, иметь единство с тобой в своей повседневной жизни, 그리스도가 주시는 놀라운 승리와 복을 누리게 도와주시고 чтобы Твоей победой Христос и благословением наслаждаться. 오늘 성찬을 통해서 하나님의 은혜를 경험케 해주셨습니다. Помоги через причастие, Господь, каждому испытать Божью благодать. 같이 기도하시고 Будем так вместе молиться. 성찬을 준비하는 마음으로 기도하시고 Будем молиться, готовиться к причастию. 우리 함께 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 오 누스비아토